Какая ты Peugeot? 308. 308. Стук на мелкой ряби. Вот, слышу. Угу. Ну да. Да Porsche не открутился. Даже провалов нет, работает идеально. А громыхает так, что это. Даже, кстати. Да, внутри. Ну что его тут с ним можно сделать-то? Дать этому отпала, который держит пыль. И все, замена. Бесполезно что-то делать. С виду сухая стойка. Все, газомасляная. Да? Газомасляный, да? Да. Потому что мне Отработался, да.